Девочки, мальчики, всех приветствую на канале «В гостях у ведьмочки». Сегодня у нас расклад на тему соперница, вести от нее, как она, что там у нее, что случилось, почему нет никаких новостей. Давайте посмотрим. Злится. Давайте посмотрим. Как вообще у нее обстоят дела в жизни, думаете, о вашей сопернице, разлучнице? Посмотрим, что там у них в отношениях сейчас. Так, итак, как она там сейчас поживает, ваша соперница? Воспитывает мужчину, чистит рот, воспитывает семью, не получается, нету понимания, да, нету счастья в семье. Какие-то проблемы. Мужчина никак не может определиться, что там он не может определиться. Его проклятие, он постоянно смотрит на другой путь, на другую женщину. Он думает о другой женщине. Такое ощущение, что она боится, что вот он буквально на чемоданах сидит и может в любой момент уйти. А что ж тут за кандалы? Так ей, понимаете, она не может найти общего языка с мужчиной. Вот она на грани того, чтобы броситься ему в ноги и плакать. Вот. Она-то себя любит, она себя ценит, она не может это допустить. Тут солнышко, тут она горделивая, она не может отказаться вот от такого счастья, которое она испытывает с этим мужчиной. Она... Ну, давайте посмотрим ее истинные чувства к этому мужчине. Ну, тут, понимаете, она борется за свою мечту. Тут, понимаете, что-то, начало было положено хорошее. Но тут идет, смотрите, начало классное было, когда она боролась за него. Когда еще отношений толком у них не было. Она была счастлива. И вот, а потом это счастье оборвалось. Понимаете? Почему оборвалось? Что случилось? Что случилось? Ну, то есть, да, скорее всего, каким-то образом, тут смотрите, либо узнали вы о том, что вот мужчина с ней, либо она... Короче, их встречи романтические прекратились, потому что она его уводит. Но вот она... Тот вот период романтики, он тоже прекратился, понимаете? Их встречи прекратились на уровне какой-то вот, знаете, любовников, там тайны, вот что-то шпионские какие-то игры. И все. И что у них там началось? И, в общем, те мечты, которые она построила, да, вот как она придумала, как у них там будет дальше, вот в реальных, жизненных, будничных днях, она это видела так же само, с такой же романтикой. И вот эти вот все вот эти мечты, ее надежды, они перекрыты оказались. Потому что у них что-то там с мужчиной, они пошли отношения как-то более на партнерском, на дружеском уровне. А вот что между ними вот сейчас какие отношения? Какие отношения сейчас? Знаете, это когда двое людей при встречах сначала изначально играли какую-то роль. Он такой вот... А как уж? Давайте посмотрим, какую роль он играл при встрече с ней. Это, смотрите, были страсти, ревности. Это вот я тебя люблю или там хорошо к тебе отношусь, к такой, как ты есть. Вот. Это, знаете, какое-то баловство, исполнение желаний, вот ублажение, да. А сейчас все это прекратилось, понимаете, каким образом? Она его истинное лицо увидела, его истинное отношение к ней она-то увидела. Вот, она как бы, ну... А он увидел ее истинное лицо, понимаете? Вот они друг другу сняли маски, посмотрели, ужаснулись и снова одели. Вот таким вот образом.
И вот эта вот игра, которая раньше шла как признание друг друга таким что-то интересным, да, наделяли друг друга какими-то придуманными качествами, какими-то вымышленными, да, героями, они по-прежнему сейчас играют же в этих же героев, но уже там маски сняты, уже истинное лицо-то было увидено. И теперь эта игра, она дается им с трудом, потому что вот, смысл теперь играть. Уже это жизненная, уже это жизнь, да, уже это будни. А что там в буднях? Но, понимаете, вот все равно в эту игру они играют. И друг другу молчат, они перед друг другом не откровенны. Он видит, что она в маске, она не такая, ты же не такая. Почему ты играешь, вот я не знаю, кого она там играет, да? А она видит его настоящим и тоже видит его маску, какую он играл, какую он надевал. И она, что он, что она, они не откровенны друг другу. Они знают уже, увидели, поняли, но по-прежнему живут в этих масках, понимаете? Это вот какая-то вот ирония, какая-то вот действительно оморочка. Так, что у них между ними вот сейчас, прямо сейчас происходит? Какие отношения? Вот как сглазили нас, да, теперь почему-то все это вот как-то бессмысленно, да, бесплодно. Может, действительно детей нету, не может она родить. Ссоры, конфликты, непонимание друг друга, общее непонимание друг друга, потому что тут встретились два гордых жабенятка таких, да. Вот они квакают что-то там и считают себя принцессами. Тут, может, действительно мужчина уходит там, хочет где-то спрятаться от этой ее слежки, вот, посидеть, подумать, да, выпивать. А может, вместе колдырят, пардон за выражение. Так. Понимаете, строить на развалинах что-то прочное нету смысла. Вот так я вам скажу. А они строили вот именно на развалинах. И вот неудивительно, что... А как она могла эти отношения, вот я не знаю, с ним создать, если она видела, что это человек, который с чувствами к другой женщине, понимаете? У него вина, у него разбитое сердце по отношению к вам. И как бы он это не прятал даже от себя. Это постоянно, знаете, как воздушный шарик, его не спрячешь, он же постоянно взлетает. Вот так у него, он как-то его какими-то тяжестями, каким-то вот гнетом старается спрятать, а он взлетает. Он все равно вот это все он поднимает и проявляется, и показывает, что ты ж-то, та женщина тебе-то неравнодушна. Что ж ты тут строишь? Ты же знаешь, что это все игра, что это все маска, что это все наносное, это не настоящее. Конечно, ничего не будет получаться. Вот, и смотрите, вот это идет ей как проклятие. Это идет ей как проклятие, потому что он хочет связи с вами. Смотрите, что он хочет по отношению к вам. Хочет написать, вернуть снова те эмоции. Он хочет даже хотя бы через ссору, чтобы вы его пообзывали, там, я не знаю, попинали. Выплесни это все на меня, мне станет легче. Вот. Что-то скажи, вот что-то как-то проявись, вот что, понимаете, неудивительно, если мужчина вдруг начал вам как-то проявляться, вы на него злитесь, вы его отталкиваете, а он все равно вот как-то вроде бы как по-будничному, вроде он просто хочет с вами любого взаимодействия, даже поорать, даже поругаться, попсиховать, что-то повысказывать, что-то, он просто хочет слышать вас, он хочет с вами любого взаимодействия, любого. Пусть это скандал, пусть либо встречи, либо страсть, то давай поговорим, давай вот подумаем. У него вдруг проявилось желание выразить какой-то вот смысл жизни, мудрость, там какое-то нравоучение вам прочитать. Ему надо вы, понимаете? Вот такая, как есть. Давайте посмотрим. Его чувство к ней и его чувство к вам. Вот давайте сравним, посмотрим, что там. Давайте еще и помыслим. Давайте посмотрим.
Сравним его мысли к ней, что он думает про нее, что он думает про вас, что он чувствует к ней, что он чувствует к вам. Ну, давайте раскрывать его мысли к ней. Смотрите, он очень-очень хочет, короче, убежать от нее и возродить с вами отношения. Переродить. Но он в этот раз уже по мудрости, он не хочет с ней, да, вот как с вами поступил, подло поступить он не хочет. Он хочет какое-то вот предупреждение, какое-то объяснение, какое-то вот, знаешь, чтобы остаться с ней, ну, не врагами, во всяком случае. Вот как-то он говорит, давай предупрежу тебя, давайте останемся с тобой, ну, вот такими, ну, близкими, родными людьми. Вот. Я буду тебе помогать, смотрите. Он, возможно, и разговор-то такой уже был. Нет, еще не было. Вот, я буду тебе помогать. Но тут человек, на самом деле, если действительно он даже не будет помогать, я тебе вот оставлю все, что вот здесь у меня есть, вот, и уйду. Но я не хочу, чтобы... У меня не получается быть с тобой вот серьезным, да, настоящим, ответственным, там. Строить с тобой будущее у меня не получается. Так, ну давайте к вам. Его мысли о вас. Ну, справедливо, что она не хочет со мной отношений. Справедливо, что, вот я не знаю, возможно, девочки ушли, что она оставила меня. Справедливо, что я в отшельниках, что надо к ней что-то делать. А по справедливости она не хочет со мной. Вот. Мужчина осознал. А он зато как с вами хочет. Вот. Он прямо с жадностью ловит с вами какой-то вот момент. Ну, потому что он привязан, девчонки. Он к вам привязан. Он крепко привязан. Даже вот ваша холодность, она его привязку не порвет. Она наоборот, да, она будет в нем вот такое вот самобичевание, вину, но она, ваша остуда, да, вот такое, что вы уже успокоились, как бы более-менее, ну, в плане том, что зачем ты мне уже нужен, к тебе эмоции я не буду проявлять. Вот, даже это его, он уже перешагнул, он готов, смотрите, даже сходить магию надо сделать. Хотела сказать, он готов к тому, чтобы начать все сначала, понимаете? Он открывает снова этот ящик Пандоры с каким-то вот страхом. Ну, у него, говорит, у меня нету возможности действовать это в материальном мире, да. Это все тяжело и болезненно. А почему ты бездействуешь? Ну, это пока, говорит. Я, говорит, там все, говорит, разрушу, да, я с ней поговорю, завершу это все эти отношения, все эти обещания. Я не хочу уйти, их не то, что их не исполнив, а не объяснив, почему я не исполню. Вот, и я, говорит, примчусь. Я примчусь. Материальная сфера, он, понимаете, он переживает, потому что он приедет, ну, скорее всего, гол, как сокол. Он говорит, я там все оставлю. А ну давайте глянем, а вы его ждете? Вот. Ой, девочки. Ну, вы собираете, да, какие-то там слухи о нем, о его семье, но вы уже не хотите. Вы хотите, знаете, вот он придет, вы, скорее всего, так же, как он когда-то поступил, в маске его погоните. К сопернице, да, обратно. Скажи, иди откуда пришел. Вот такие вот дела. Ну, давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Мы уже увидели, да, что он там намерен делать, разрушать. Давайте посмотрим, что она намерена делать. Вот что ее действия вот ближайшие по отношению к нему будет восстанавливать отношения. Ну, через
постельку. Она надеется, что все решится через постельку. Кто-то идет, действительно делает магию, девчонки. Постоянно там на мужчину магичит. Может, поэтому у него вот и развал. Может, это и показывает, это, знаете, такой вот действительно развал в здоровье в каком-то вот моменте будущего. Ну что, тут она через постель, через манипуляцию, либо действительно ходит, гадает, да, какие-то роли тут играет. Тут нету натуральности, тут совершенно разные люди, толком не знающие друг друга, так увидели разочек настоящего друг друга, и им это не сильно-то понравилось. И живут под масками, удобными, да, партнеру. Вот. Да, и она ждет сюда, что это отношения двинутся дальше. Хорошо, будут ли какие-то делать движения по отношению к вам, эта мадама? Ну, она, смотрите, она говорит, что бы ни случилось, как бы мне, блин, там бы не было в этих отношениях, у нее с ним такие вот тяжелые отношения, это по карме, они что-то там проработать должны. Я, говорит, не пущу его к тебе, он к тебе не вернется. А надо вам это счастье? Ну, как бы... Ну, тут говорят, что вы вот кармические, то есть близнецовые пламена, они тут кармические выходят. Вот, что видите, тут зеркало, он, это вы это он, да. У вас очень много, вас, как говорится, нити судьбы вас сплели, вы еще будете вместе. Ой, ну давайте смотреть, давайте так спросим. Есть ли у нее хоть крупица какого-нибудь раскаяния, что она тут натворила, наворошила? Да нету там никакого у нее раскаяния. Она, в общем, любыми путями, она свою жизнь будет менять по-всякому. Вот, но тут вмешиваются высшие силы и говорят, что что бы она там ни делала, у нее не получится, понимаете? Вот. Но скажу вам еще, в какую пользу ее же тоже высшие силы, да, ведут. Они ее, как, знаете, ну, стараются сделать лучше, ведут по пути осознание, да, через все эти уроки она должна пройти осознание, а не то беда, девчоночки, беда ее тут ожидает. Если она вот эти вот уроки не пройдет, если она не свернет с этого пути, то будет беда. Ваш мужчина, обратный ход колеса. Вот что я вам скажу. Видите? Ну вот последние карты. Вот. Ее время заканчивается, и он будет действовать. Он осознает, что он там чужой, что он там подклад, что все это временно, что вся эта их отношение держалось на страсти. Это временное у него было такое, знаете, ослепление ее игрой. Все, потом там луна, и он возвращается к вам с ключами, видите? Будет искать с вами с любовью, с ключами от будущего. Будет искать с вами, возвращать все назад. Давайте так глянем, с чем он придет. Смотрите-ка какой. Ну, придет со своей силой, со всеми своими мужскими достоинствами к любимой женщине. Любимая женщина в обиде. Вот с подарками, да, с какими-то предложениями, с новыми, такими уже действенными. Откуда твои желания? Уже его желания будут идти от чистой любви, от осознанной любви. Ну, просто тут вопрос такой, что вот смотрите, женщина это все уже... Говорит, я к этой зависимости возвращаться не хочу, хоть ты тут разбейся передо мной. Сделали очень больно. Я говорю, слава Богу, от тебя освободилась. Я еще раз туда, да Бог с тобой жить. Там, у тебя уже соперник, у меня мужчина. И мужчина и с денежкой, и с любовью, да. И уже родной. И, возможно, там уже семья. Уже семья, и женщина чувствует себя, свою власть, свое
значимость в жизни. И она говорит, слава Богу, что я оттуда вырвалась. Ну, давайте да, по справедливости. Он сказал, вы сказали, пусть она скажет. Что ты скажешь? Ну, так, напоследок, заключительно. Скажи что-нибудь, соперница ты. Говорит, что бы я ни делала, что бы я ни вытворяла, магией бы там занималась, ли там, телом ли его, да, привлекала там, что бы я ни делала, все бессмысленно. Я не чувствую, что мы с ним вот пара, все равно ты стоишь между нами. Все равно я не могу тебя удалить из его сердца. Я не могу прямо, говорит, удалить из нашей семьи тебя. Вот, как бы, да, я не была, не убеждалась, что он тебе там не пишет, что он с тобой не связан. Он как будто постоянно ты у него в мыслях, понимаете? Она так нагнетает, что она реально вас ставит, она сама тут помогает этому, она сама ставит вас между ими. Понимаете? И все вот эти вот, говорит, мгновения счастья, они тут же заволакиваются тучами. И, говорит, я с ним несчастлива. Я, говорит, как будто с этим мужчиной взяла вот твою ношу и несу эту ношу. Вот как ты как-то не была с ним особо-то счастлива, так теперь эту ношу несу я. Я взяла вместе с твоим мужчиной твою ношу, а ты освободилась. Вот так, девчоночки. Вот на этой ноте мы и заканчиваем расклад. Спасибо вам большое. Пишите, что это за ситуация, как она у вас проигрывается. Всегда очень интересно почитать. Спасибо вам огромное за обратную связь. А также благодарю за подписки, за лайки, если вам понравилось это видео. Всего вам хорошего, любви, счастья, веры в себя. До следующего видео. До свидания.